Может ли чихание послужить причиной выпадения глазных яблок? У этого мифа есть физиологические основы. Чихание – самая быстрая физиологическая реакция человеческого тела, а микроскопические капельки распространяются со скоростью 193 км в час. Возможно, этой силы достаточно, чтобы заставить глазные яблоки вылететь из глазниц. Это практически невозможно. В нашей голове слишком много приспособлений для удержания глаз на месте. На поверхности глаза располагается оболочка, которая называется конъюнктива. Глаза связаны с 6 различными мышцами глазного яблока, которые позволяют им вращаться. И, наконец, еще один оптический нерв, соединенный с глазами. Они на месте. Я не смог это проделать, а ты смог дважды. Ты чихнул с открытыми глазами, и ничего не произошло. Абсолютно ничего. Да, вы задали вопрос, мы ответили. Этот миф полностью разрушен. Разрушен. Миф разрушен.